Друзья, всем приветик! Я нахожусь в провинции Альмерия на пляже Дель Пломо. Такое впечатление, как будто я нахожусь на Марсе где-то. Какую все-таки природа создает красоту, друзья! Это просто нереально классно. Друзья, и вообще это все заповедная зона, которая называется Кабо-де-Гата. Здесь такие нетронутые места, что это просто не передать словами, друзья. Здесь, в провинции Альмерия, в Кабо-де-Гато, одни из лучших пляжей в Испании. Погнали смотреть!